Как же все-таки выбрать качественную дверь? Вот какие виды бывают? Значит, э, двери есть деревянные, угу. двери есть жестяные, это в основном Китай делает, и двери есть из листового металла. Чем, тол чем толще металл, тем э, как бы крепче и лучше дверь. Вот, как бы... это, это внутренняя пластина, да? Нет, это нару, это наружная сама наружная цельный лист металла, который зашивается снаружи. А Изнутри и... уже зашивается или МДФ под ремонт, который сделан, либо же опять-таки металлическое полотно должно быть. Ну, скажем так, опять-таки листовой металл делится на три класса: ДС1, ДС2, ДС3. ДС1 это более один лист металла, ДС2 уже там угу. они уже усиленные идут, и ds 3 это вообще самые крутые. До олигархов. То есть вы говорили, то есть эти двери, это и есть бронедвери, да? Это ну, так Ну в общем-то, да, да. То есть, а, а на что еще нужно обращать внимание помимо толщины внутренней пластины? В общем, классно, когда дверь э, массивная, тяжелая и, и, и толстая. Хорошо. Еще теперь... самое главное в двери это замки. Замки, да. Их раз... Есть два вида. Есть вид э, сувальные замки и есть цилиндрические замки. Значит, вот это вот э, сувальный замок, вот этот сувальный, вот этот вот Что такое сувальный замок? Это хороший вопрос. Значит, э, он находится внутри двери и угу. И ключ находится в глубине двери, и до него очень тяжело достать, скажем так, для того, чтобы его открыть. Это, то есть он вмонтировать это, он... и вырезать да, его сложно, да да, да? да, совершенно верно. а вот цилиндрический он в основном виден, его сломать очень просто. то и... есть это подешевле это замок, подешевле, да? цилиндрический. Да. да. и он больше подходит для межкомнатных дверей, скажем, в таком формате. а имеет значение два замка, их расположение? желательно, да. есть еще такая штука придумали, значит, есть цилиндрический сувальный замок, они вместе в сборе идут, значит, и они зависят друг от друга. мы можем закрывать цилин цилиндрически, а свальный будет блокироваться, либо же наоборот, вот в таком формате. Есть... А правильно ли говорят, что вот если, например, мы два замки вставляем и, или там три, то один должен быть, например, под ручной, под дверной ручкой, а второй над, что это усложняет? Там надо... Да, усложняет, но там еще нужно расстояние, ну, по-моему, там 30 сантиметров. То есть ходит, чем, да. чем они дальше друг от друга, тем сложнее. Ну да, совершенно верно. Дверь же, она идет... Прямоугольная и с разных сторон есть ригеля еще в двери. На что тоже нужно обращать внимание. Они высовываются со всех сторон. Не только дверь закрыли замочек, и она закрылась в одном месте. Она закрывается по периметру. Правильно я понимаю. Я в народе слышала, что это называют замки пауки, да? Ну вот да, пусть так будет. Замки пауки. А правда, что говорят, что нужно, чтобы дверь была абсолютно гладкой, чтобы не было никаких выпуклостей ни в петлях, ни в замках? потому что можно их срезать э -э смотрите петли есть разных видов под разные стили есть петли наружные есть петли э -э скрытые и от петли, в принципе, если у вас э, стоит вот этот вот замок паук, то даже mm -hmm. если вы срежете эти петли, то вы все равно не зайдете в квартиру, потому что они блокируются, mm -hmm. она блокируется вот этими вот ригелями, которые раздвигаются по периметру. Ну, это хорошо, если есть паук. А если нет паука, то лучше, конечно, наверное, чтобы они были вскрытые, да, петли. Правильно. Но все равно я вам хочу сказать, что нету такого замка, который не. Не разочаровывайте, не надо. Вот, и, и, ну вот, например, купила я бронированную дверь хорошая, так. качественная. Вот мне стоит менять замки, которые. Каждые пять лет. Раз Каждые в, пять раз лет. в пять лет желательно менять замки. Ну обычно в этих бронедверях там уже хорошие замки стоят, или все равно стоит выбрать нас на. Основ... Стоит выбрать. Сердцевину да, нужно поменять. Да, желательно да. Ну а теперь, только как всегда, вопрос цены. Сколько в среднем стоит качественная, хорошая бронированная дверь? Качественная, хорошая бронированная дверь стоит порядка, начиная, ну, скажем так, от 10 тысяч гривен. Прекрасно! А вот такие замки. Вот Завод, который, подождите, сувальный, правильно, да. это тот, который посложнее, который, да. который э, вмонтирован в, в внутрь. Да. Правильно? Да. Правильно Начиная замок? от 250 гривен, ну и выше пошли эти замки. Зависит от производителя очень много. Вот этот замок вообще самодельный, он был сделан, наверное, в 50-е годы. Ребята, токари его сделали, он у меня лежал дома, я решил его принести. Вот этот вот замок угу. ему лет сто, он достался моей маме что, от что, прабабушки. Что у вот. него даже нет ключа, и он открывается без ключа. Ну, как... ну, вот, Раньше были мастера. Да. Вот, ну вот по поводу мастеров, вот как понять, что я покупаю не подделку? Вот всегда покупка в фирменном магазине означает качество. Ну, вы придете, в первую очередь, прежде чем покупать дверь, вы придете посмотрите, что вы берете. Потрогайте ручки. Ручки желательно mm -hmm. брать э, светлые, потому mm -hmm. что э, золотистые ручки, они в основном стираются и они становятся некрасивы. Желательно брать гладкие ручки, потому что ручка, она тоже, вы резко возьметесь, если она с углом mm -hmm. идет, вы можете повредить руку, точно так же и ребенок, и соседей. Ну и давайте супруг. подытожим. Основные советы, несколько советов для покупки дверей. Качественных. Обращать внимание на толщину металла, угу. она должна быть не меньше, чем полтора-два миллиметра. Угу. Обращать внимание на утепление, обращать внимание на ребра жесткости, которые есть, на звукоизоляцию. Ну, в общем Замки, петли да. в том числе. Да. Обращать внимание на все на мелочи, все. которые должны быть в двери. Да. І звісно, сертифікат качества. Ну так, да, конечно. То, перед тим, як да ви покупаєте таку річ, потрібно просто в Нарить кучу інформації, обязательно включити експерту. Да. Да. А якщо у вас є двоє дверей, зачиняйте двоє на ланцюжки, на все що завгодно. Не забувайте. Ви бачили в нашому сюжеті до чого це може призвести. Ну і сподіваємося, що наші поради вам при покупці дверей хороших допоможуть. Я нагадаю, що відповідав на наші запитання керівник будівельної компанії Олег Семітов. Спасибо вам. А сніданок триває. Далі у нас невеличка пауза. Будьте з нами.